Наверное, вам известно то, что я девка по полу. Ну ладно, сегодня вы меня увидите в Роблоксе. Ну ладно. Конечно, мне непривычно в Роблоксе, потому что я как бы гачерша. Ладно. Ну пон. Чё это? Блин, скин такой классный. Мол. Ну ладно. Так, посмотрим на оружие. Мне хоть какой-нибудь хватит? Конечно, нет. Мне еще 900 надо накопить. Прицел. Он. Нет, вот сюда. Да ты тупой! Ты тупой, что ли? Я у тебя на голове попрыгаю, ты меня бесишь. Потому что скин мой украла. Повторюшка. Она еще что-то украла и... Снова не виновен? Ты серьезно, блин? Ненавижу. Хочу быть виновным. Ну ладно. Постою на двери, что ли? Может. Хотя Роза не из таких. Роза должна собирать монеты. Роза же хочет быть миллиардером. А пошел вон отсюда. Ой, боже мой. Закрой дверь. Дверь закрой. Быстро дверь закрой. Это кто? Пошел вон отсюда. Даже монетку не взял, побежал. Бессовестная, походу, надо. Боже. Я все видела. Боже мой. Девка, что с тобой? Боже мой. Иди к черту. Нечестно. Ладно. Там мертвая девочка убежала. Чё? Ну ладно, напишем ей то же самое. Почему меня первым? Ты самая красивая. Комплимент про нее. Вон. Чтобы ей отправить. Во. Ладно. Давайте, что ли, будем паркурить. Что там, мы уже выбрали карту? Да, походу, сейчас загрузится игра. Ну, ладно. Я пока что остановлю вас. Забираюсь по лестнице, надо. Ой. Я не поняла, что случилось. Вроде бы. Вот вам смешно, а я в воде нахожусь. Я здесь, пупсик, бойся меня. Хотя, по идее, должна бояться я. Ну ладно, тетка сходила в туалет и убила меня. Ща.
Срать охота. Ну ладно. Что тут написать? You лох. You лох. Оу, смотрите. У меня получилось написать You лох. Ладно, выходим. Пока. Поиграли мы отстойно. Но, блин, в гаче у меня немного лучше получается. Лысая башка, дай порошка. СПС. Ахахахахахах. Обосраться. Как смешно. Обосраться как смешно. И кто же я? Насрал. Супер-мега-пупер обосрался. Вон она стоит на месте, получается, она мартер. Итак, буду ли я права? О, да, я права. Я угадала, кто мартер. Мартер, девочка с косичками. Надо написать. Девочка с косичками. Мартер. Девочка с косичками мартер. Блин, она меня убила. Ладно, не буду больше предупреждать, козявка. Тоже мне она нужна. Мирочка. Мирочка. Насрала я на тебя, Мирочка. За то, что волосы украла. Мне что, лысой надо быть? Хотя тут лысые тоже ходят. А знаете что? Что? Все. Всем пока. Нет, реально. Пока. Мне уже это надоело. Насрал. Ну, что, потанцуем на... Как там? Танцы на моих костях. А я на костях этого человека. Пов, когда мама нет дома. Опа, опа, вот это да, вот это так. Оп-хоп, хопа, хопа, хопа. Ладно, всем пока, пупсики мои хорошие, бля.